Слава Богу. Ты сказал, от меня это было. Все, и радость, и боль, огорчение, и вопросы без всяких ответов, и внезапное озарение. Ты сказал, от меня это было. Все, что радует или печалит, все, что память хранит, что забыла, без меня ничего не бывает. Я ваял тебя, как драгоценность, я берег от момента рождения и хранил, чтоб узнала ты ценность настоящей любви и прощения. Ты сказала, что с тобою случается, все я помню и знаю. Никогда, я прошу, не отчаивайся, я с тобою и всегда успокою. Это я посылал тебе трудности, от которых порою ты стонала. Да, порою совершала ты глупости, и ответов так часто не знала. Но хранил я тебя, обучая, ты была всегда в безопасности. Было трудно порой, не до радости, укреплял я тебя, спасая. Но, Господь, ну а как же те люди, кто судил, не скупился на мнение? Это я посылал тех людей, чтоб училась любви и терпению. Было больно, ведь ложь так жестока. Почему допускал ты это? Ты не понимаешь любви потока? Это было моим ответом. Но друзья не раз предавали, одиночество в двери стучалось. Все по воле моей оставляли, чтоб искала меня, приближаясь. И когда болезнь подступала, я всегда приходил на помощь тебе. Пусть ты это не понимала, но взывала ко мне. Ты помнишь? Я все помню, мой Бог, спасибо тебе. Ты мудрее, ты знаешь лучше, с высоты небес лучше видно. Зная все до конца, ты учишь. Я прильну к тебе, Отче мой, Господи, и теплом твоим я укроюсь. Все теперь поняла я и с радостью на груди твоей успокоюсь. Аминь.